Мастера пилы и топора. Сегодня в Благовещенске прошел 5-й чемпионат Башкортостана среди вальщиков леса. За победу боролись 8 команд со всей республики. Они показывали навыки работы с деревом и знания техники безопасности. Главное сделать все качественно и за максимально короткое время. На чемпионате побывал наш корреспондент Эмиль Басареев. Пила входит в дерево под углом в 45 градусов. Этот подпил и определяет направление его падения. На конкурсной площадке первая в истории чемпионата республики девушка. Ленаре Мухамедзяновой всего 21 год. Студентка Башкирского аграрного университета уже на равных борется с более опытными соперниками-мужчинами. Говорит, как только узнала о чемпионате, сразу решила участвовать. Мне стало интересно, почему девушки не участвуют на таких конкурсах. Охота было узнать свои силы, что я смогу. Нужно рассмотреть дерево, куда его макушка падает, куда сучья, а также ветер влияет в сторону валки леса. 3 колышка – зона, в которую должен свалить дерево лесоруб. Задача непростая даже для мастеров. Кроме того, судьи замеряют угол входа инструмента, толщину недопила дерева, следят и за соблюдением техники безопасности. Любое нарушение карается штрафными очками. 34,7. Маловато. Маловато, да. Угол запила. Соревновались лесорубы и в других дисциплинах. Например, в подготовке пилы к работе. Специалист должен знать свой инструмент до винтика и максимально быстро суметь исправить поломку. А вот в раскрежовке нужно было продемонстрировать ювелирную точность. Отпиливать диск бревна нужно строго под углом в 90 градусов и не зацепить при этом подиум снизу. Это значит, что пила зарылась в землю и судьи снимут баллы. На площадке раскрежовки комбинированным резом судьи проверяли точность лесоруба. Бревно пилить нужно было начинать снизу, но не пересекая красную линию. Затем сверху попасть в свой же пропил и в итоге отпилить вот такой вот блинчик толщиной от 3 до 8 сантиметров. Надо всю дорогу тренироваться. Как вот профессионал есть у нас, вот Калинин, он каждый день тренируется. А мы что, из леса приехали сразу сюда. В 2015 году занял серебро. Хочу еще добиться. На серебро никак что-то не получается, но думаю, добьюсь. Чемпионат в первую очередь направлен на популяризацию рабочих профессий. В республике принята стратегия развития лесопромышленного комплекса до 2030 года. По ней предусмотрено повышение уровня заготовки параллельно с развитием лесовосстановительных работ. Тем более, что спрос на продукцию деревопереработки есть, в том числе и за рубежом. Главная составляющая успеха – высококвалифицированные специалисты. Расчет на лесосеков без малого 10 миллионов тонн, да, добываем мы только 30%, но мало его добыть, ее нужно правильно переработать. Задачи, которые стратегией предопределены, это в разы мы должны увеличить и производительность труда. Для этого соответствующие комплексы лесозаготовительная, лесовозная, лесовосстановительная, лесопожарная, лесопосадочная техника приобретается. В рамках реализации проектной инициативы закупили 2 комплекса харвестеры и форвардеры, многооперационные машины, так называемые лесные комбайны. Да, мы обучили операторов в Белоруссии, мы провели все подготовительные мероприятия, но как ни крути, человек с пилой пока сегодня играет определяющую роль. Это пока. Без человеческого труда, без таких квалифицированных, опытных кадров, в лесу никак не обойтись. В прошлом году сборная Башкортостана завоевала на чемпионате России кубок за лучший дебют. В этом году в планах войти в 3 призеров. Команда будет сформирована из участников, показавших высокие результаты в различных номинациях. Эмиль Басареев, Дан Хамитов, Ларит Низамединов. Новости. Благовещенск.